par force, ni par puissance, mais par ton esprit. Envoie ton esprit, ni par force. Аллилуйя. Слава Господу нашему. Gloire à Dieu. Слава, что наш Господь дал нам Gloire à этот notre прекрасный Seigneur Jésus. воскресный день, когда мы можем прийти в Его присутствие, Nous sommes dans sa présence aujourd'hui. когда мы можем сказать Ему, что Он дорог нам, Il est précieux pour nous. On va le dire qu'il est précieux что pour мы nous. любим Его, Nous, on l'aime. что мы хотим наслаждаться им, On veut réjouir de sa présence. что мы хотим научаться от Него, Nous voulons apprendre de lui. и что мы хотим принять от Него все то, что Он хочет нам сегодня On дать. veut faire tout ce qu'il va nous dire aujourd'hui. L'écouter. А Он щедрый Отец, Il est généreux. который готов благословлять, благословлять, Il est prêt благословлять. pour nous bénir. Такой небольшой вопросик, можете не отвечать. Есть ли разница petite между question, mais верующим ne répondez pas. человеком и учеником Иисуса Христа? Подумайте, но не отвечайте. Я вам хочу сказать, что есть разница. Il y a une différence. И я хочу немножко рассказать, в чем же заключается разница между учеником Иисуса Христа и просто верующим человеком, прихожанином Je церкви. voulais dire la différence entre le disciple de Jésus-Christ et un chrétien qu'on connaît ici. Первое, что мне хочется сказать, это что ученики никогда не опаздывают. Ce que je veux vous dire, que les disciples ne venaient jamais en retard. Они понимают, что Иисус, Он всегда приходит вовремя. Ils savaient que leur Seigneur venait toujours И à они l'heure. будут стараться тоже приходить Et nous вовремя, aussi, nous allons tout faire pour venir à l'heure. чтобы Иисус радовался, Pour что que дети Jésus-Christ soit en идут joie. с радостью, с удовольствием и жаждой. Et il sera en joie. Второе. Это Deuxième. я так думаю. То, что я вам сказала. Верующим интересна проповедь, а ученикам нужно слово от Бога, слово Рема. Les chrétiens, ils disent que c'est bien la parole de Dieu. Mais les disciples, pour eux, c'était avoir un rhéma, avoir la révélation. Я думаю, что многие из вас понимают, что такое слово «логос» и что такое слово «рема». Je crois qu'entre vous, vous connaissez l'expression logos et rhéma. Логос – это все Божье Слово, да? Это Библия. Logos, c'est ce qu'on lit, que c'est une information. А рема, оно говорит к нам. Et le rhéma, c'est la révélation, c'est quand ça vient du cœur. И ученики, они будут всегда искать для себя слово от Господа. Что же говорит Господь Les лично им? disciples vont toujours chercher le rhéma, la révélation de Dieu, ce que Dieu parle, ce que Dieu veut leur dire quelque chose. Верующим нравится слушать песни хвалы. Les chrétiens veulent écouter les chansons de Dieu. Ученикам же хочется поклоняться. Les disciples, eux, ils apprennent à adorer le Seigneur. Верующие говорят о церквях. Les chrétiens parlent de l'Église. Ученики же говорят о Божьем Царстве и о Царстве Небесном. Et les disciples, ils parlent du royaume des cieux. Моя сестра мне как-то говорит: Ma soeur disait un jour, слушай, я вот помню, когда меня одна моя знакомая пригласила в церковь. je me rappelle comme une amie à moi, une amie m'a invité à l'église. И она мне говорит: ой, это американцы приехали, приходи, ты свой английский язык, подтянешь. Et elle disait qu'il y a un Américain qui vont venir, qui vont prêcher. Говорит, и я пришла. Et je suis venu. А потом чуть позже я все время думала, Et après, avec le temps, j'ai commencé à penser. почему она никогда мне не говорила о Боге? Et pourquoi elle ne me parlait jamais de Dieu? Почему она никогда мне не сказала о Боге? Pourquoi elle ne me parlait jamais de Dieu? Ученики Христа, Les disciples de Jésus, они всегда будут говорить о Божьем Царстве ils vont toujours parler du royaume des cieux и о своем Господе. et de leur Seigneur Jésus. Это аминь. Et amen. Верующие просто читают Библию, Les chrétiens lisent seulement la Bible, а ученики исполняют то, к чему Библия призывает. mais les disciples, ils apprennent à vivre cette parole. Иисус нам сказал: не будьте слушателями забывчивыми, Ouais, et Jésus-Christ nous a appris que ne soyez pas des gens qui écoutent seulement, но исполняйте Слово mais Божие. pratiquez la parole.
ученики будут стараться исполнять то, вот, например, Слово Божье говорит «не лги». Dans la Bible, c'est marqué ne mens jamais. А ты что-то сделал, Et toi, tu as fait quelque chose что не понравилось твоему мужу. que ton mari n'a pas aimé. И ты понимаешь, что ложью ты можешь как-то что-то сгладить. Et tu penses que tu peux dire quelque chose que pour Чтобы не было скандала. qu'il n'y ait pas un scandale. Но ты понимаешь, что вот ты сейчас пошел на компромисс. Mais tu vas comprendre qu'il était là en compromis avec И вот ученик, les disciples. он скажет правду. Ils vont dire la vérité. Что бы ему это ни стоило. Même si ça fait du mal, mais ils vont dire la vérité. Ну, покричит, Ils vont... успокоится. Зато ты не пошел на компромисс со своей совестью. Mais toi, tu n'es pas allé en compromis avec la parole de Dieu. Так. Ага. Верующие часто оказываются духовно теплыми. Les chrétiens, souvent, ils ont une chaleur. А ученик хочет пылать духом. Ученик всегда хочет огня. Огня. Он хочет пребывать в Le disciple огне. aime toujours le feu. У него есть эта ревность. Il a Такая soif. ревность. Я Il a хочу soif тебя, du Господь, feu. больше. Я хочу, чтобы тебя было больше. Я хочу, чтобы твоей Plus, славы il veut было encore больше. plus. Верующий способен на сделку с совестью. Ну, я это вам И немножко уже avec la говорила, conscience. что такое идти на сделку с совестью. Ученик же избегает таких компромиссов и стремится сохранять верность до конца. Les disciples fuient le compromis. Аминь. Мы Аминь. должны с вами быть учениками. Soyons des disciples не de просто Jésus-Christ. верующими, но учениками. Soyons Это disciples то, de Jésus-Christ. что от нас хочет Господь. C'est ce que Jésus-Christ veut de nous. И я думаю, это то, что хочет и наши сердца. Если c'est мы ça que действительно notre cœur дети veut. Божьи, наши сердца будут хотеть уподобляться нашему Небесному Отцу. Notre cœur veut ça, il veut ressembler à notre Seigneur Jésus-Christ. Аллилуйя. Alléluia. Давайте с вами On помолимся. va prier maintenant. О, драгоценный наш, Notre Seigneur мы Jésus-Christ. благодарим Тебя, Nous te remercions. потому что нам действительно есть за что благодарить Тебя, Nous Иисус. savons ce on peut remercier le Seigneur. Мы хотим постоянно благодарить Тебя за ту Nous жертву, voulons souvent te louer, t'adorer. ибо эта жертва Твоя, Et nous savons que c'est ton она сделала sacrifice. нас Твоими детьми. Tu as fait ça pour nous. И мы теперь не сироты, не обездоленные, Et nous ne sommes pas aujourd'hui des enfants но мы sans дети père. Твоего Царства. Nous voulons chercher ton royaume. Дети, которых Ты облег в праведность нашего Господа Иисуса Христа. Дети, которые ведомы Духом Твоим Les Святым. enfants qui sont avec ton esprit. Спасибо Тебе, драгоценный Господь Merci le Божий. Seigneur. Merci pour ton. И мы действительно хотим быть Твоими On учениками. veut être ton disciple. Мы хотим уподобляться Тебе. Nous voulons te ressembler. Мы хотим во всем подражать Тебе. Nous voulons être comme toi. Мы хотим смотреть в Твои добрые, любящие глаза Nous voulons voir comment tu regardes avec tes yeux précieux. и преображаться в Твою любовь. Nous voulons s'approcher de toi. Дай ton нам не amour. смотреть по сторонам, Donne-nous à regarder, qu'on regarde pas не à côté. страшиться, не пугаться, Qu'on не puisse pas avoir суетиться, peur. но идти за тем, который все Nous сделал, allons vers toi, Seigneur. чтобы мы наследовали небо Qu'on puisse chercher le ciel. и жили в благословении, Et au jour, vivre la радости. bénédiction. имели цель и смысл Et avoir un жизни. but. Спасибо Тебе, драгоценный. Merci, Seigneur. Мы хотим сегодня прославить Тебя, On veut te louer, adorer. как Ты этого достоин. Nous voulons te louer, И я t'adorer. прошу Тебя, благослови каждого из нас. Bénis chacun de nous. Благослови нашу группу Bénis прославления. notre groupe de Благослови chorale. всех тех, кто пришел Тебя. Bénis toute personne qui est venue aujourd'hui. Я знаю, что они пришли ради Тебя. Ils sont venus vers toi. Потому что те, которые не пришли, они, может быть, сейчас еще в своих кроватях, может, Peut-être еще les gens qui sont какие-то pas encore дела. là, ils sont encore peut-être, ils arrivent peut-être. Но они пришли, чтобы встретиться с Тобой. Ils sont venus pour te chercher. И я знаю, когда Ты видишь наши открытые сердца и желание, Nous savons que quand tu regardes nos cœurs, желание угодить Тебе и быть on с vient te Тобой, chercher, on veut d'être agréable. Ты обязательно благословишь. Tu vas nous bénir. Слава Тебе, наш Gloire à Господь. Dieu. Хвала Тебе. Gloire à Dieu. Честь. Gloire à Dieu. L'honneur Вечное à toi. благодарение. L'honneur à toi. Аминь. Au nom de Jésus-Christ. Amen. О, дети появились. Nous avons Давайте, дети. les enfants. Аллилуйя.
Драгоценный наш Господь, мы благодарим Тебя за наших Prions pour nos детей. enfants, pour nos enfants. Мы благодарим Тебя, Господь, потому что это награда. C'est une Потому что bénédiction. это те, которым Ты дал жизни. C'est ceux que tu t'as donné la vie. Те, которых Ты привел сюда. C'est ceux que tu les as amenés Чтобы ici. жить в них и руководить ими. Qui puissent être conduits Чтобы par toi. каждый исполнил Твою волю Qui puissent faire ta и был в volonté. Царстве Твоего Небесного Отца. Merci, Lord. И я прошу особых благословений Nous demandons une bénédiction pour для eux, этих детей. pour ces enfants. И я прошу особой защиты, Nous demandons de la protection. особого обеспечения. Que tu puisses leur bénir. Пусть в их духе, Leur esprit, dans в leur их esprit. душе Leur âme. будет всегда радость Господа Qu'il y ait Иисуса toujours Христа. la joie dans leur cœur. Пусть они будут здоровы в soient своем toujours духе, guéris, qu'ils soient toujours en душе bonne santé. и теле. Qu'ils soient toujours en bonne santé. И пусть каждый из них наследует Твои небеса. Qu'ils puissent te suivre, qu'ils puissent suivre Jésus-Christ. Во имя Иисуса. Au nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Есть жизнь в Боге. Il y a la vie en Dieu. Есть жизнь. Il y a la vie. Христос говорит, Jésus-Christ déclare, я пришел, чтобы вы имели жизнь. je suis venu pour que vous ayez la vie. Чтобы вы имели жизнь. Que vous ayez la vie. Чтобы вы имели жизнь. Que vous ayez la vie. Он пришел для этого. Il est venu pour cela. Потому что Он принес жизнь. Parce qu'il a apporté la vie. Христос принес жизнь. Jésus-Christ a apporté la vie. Христос принес жизнь. Jésus-Christ a apporté la vie. Не печали. Il n'a pas apporté le fait qu'on ne soit pas dans la joie. Да, ситуации разные бывают в Oui, жизни. les situations sont différentes. Послушай, Écoute-moi. от тебя зависит. Tout dépend de toi. От меня зависит. Tout dépend de moi. Я не говорю, что ситуации, они всегда хорошие. Я так не говорю. Pas que les situations sont Я просто toujours говорю о bonnes. том, как мы воспринимаем ситуации, как мы ведем себя в ситуациях. Je dis seulement comment nous rentrons dans ces situations et comment nous nous comportons dans ces situations. Позавчера, наверное, Avant-hier, certainement, я включил какую-то проповедь просто. j'ai Включил mis en проповедь. marche une prédication И это была проповедь о слове. et c'était par rapport à la parole. Ну, там грань была больше об исповедании. Là-bas, on parlait plus de quelqu'un qui se repent. Исповедание, как ты Ah, quelqu'un qui est en train de déclares. déclarer. Я слушал проповедь, J'écoutais la prédication и я что-то еще делал. et je faisais quelque chose d'autre. Потом все прошла, все нормально, все проповедь, хорошая проповедь, слава Богу. Fini, j'ai écouté la prédication, tout allait bien. Надо было что-то повторять, я тоже повторял. Il a dit de répéter, moi aussi j'ai répété. Слушай проповедь, и говорит, ну давайте скажи амин. Я скажу амин, но что J'écoutais la же. prédication. Правильно, j'ai dit значит, быть Amen, в j'ai dit Amen, духе. et j'ai écouté. И потом Après- что-то другое, чем-то другим я начал Je заниматься. faisais d'autres choses. Я как бы эту проповедь забыл, ну как бы, ну, послушай, порадовался, ну потом другим занимаюсь. Вот. C'est comme si j'ai oublié cette prédication, j'ai écouté, et après c'est fini, je faisais d'autres choses. Где-то часа через 3 Après, à peu près 3 heures, пришла мысль. une idée m'est venue, une pensée. А ты помнишь, что ты слышал? Tu te rappelles ce que tu as écouté dans la prédication? Ну да. Je dis oui. А ты знаешь эту ситуацию? Est-ce que tu connais cette situation? Эту ситуацию? Cette situation. Да. Je dis oui. Теперь Maintenant, к тебе. toi, Как ты ведешь себя в этой ситуации? Как ты себя ведешь? Как ты себя ведешь сейчас в этой ситуации? comment toi tu te comportes maintenant dans cette situation? И я понял, Et j'ai compris что проповедь ко мне была. que la prédication était pour moi. Что на самом деле есть ситуация, определенная ситуация, Il y a une situation définie и на каком-то этапе, à une certaine étape это по работе, par rapport au travail. и я как бы начал иногда как бы говорить, ну, не то, что нужно говорить. J'ai commencé à dire des choses qu'il ne fallait pas dire. То есть я начал воспринимать какие-то мысли, какие-то вещи, я начал именно даже это исповедовать. Et j'ai commencé à recevoir certaines choses, des pensées, et j'ai commencé à les déclarer. И я понял, что Et j'ai compris. Бог просто научил меня, Dieu m'a enseigné. даже научил, проучил меня, даже легче даже будет сказать, что вот смотри ситуацию, есть мое слово, Il y a ma parole. и что ты говоришь. Et qu'est-ce que tu déclares? Вот есть ситуация, Il y a une situation. есть мое слово, Il y a ma parole. есть то, как ты говоришь. Et il y a ce que toi tu déclares.
и посмотри, есть ли соответствие. Est-ce que c'est en conformité? Я просто понял, что я не то провозглашал, я не то говорил. J'ai compris que ce que je déclarais, ce n'était pas les choses. Все очень просто. C'est très simple. Я покаялся в этом, Et je me suis repenti. сразу начал молиться. Et directement, je Теперь commençais благословлять и провозглашать. et déclarer. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Слава Богу, поэтому держи всегда такой. Знаете, понятно, что это не аутотренинг, да, как это, знаете, как идти какой-то момент такой, когда фирмы занимаются, типа, что позитивное мышление, позитивное, не в этом. Они берут принцип из Библии, туда ведут, а мы думаем, что это дьявол. Это не дьявол, это Божий принцип. Слово имеет силу. Et ce n'est pas les déclarations positives, les pensées positives comme les entreprises le font. Eux, ils prennent les principes dans la Bible, mais la parole que nous déclarons a de la puissance. Мне такая простая фраза очень понравилась сильно. Et j'ai aimé une phrase simple. И тот человек сказал, что наши слова это nos paroles sont nos ambassadeurs. На французском звучит красиво. Nos paroles sont nos ambassadeurs. Наши слова это наши пасли. Nos paroles sont nos ambassadeurs. Аминь. Amen. То есть вот, потому что посол, он представляет Parce que страну. il représente le pays pour lequel il a été envoyé. Поэтому, знаете, я просто услышал, такая простая фраза. Эта фраза, я потом начал об этом думать, да? J'ai commencé à penser par rapport à cela. Наши слова, Nos paroles, это наши пасли. ce sont nos ambassadeurs. Мы же посылаем, то есть когда мы посылаем слово. Quand nous ouvrons, nous parlons, nous déclarons la parole. И nous это envoyons. точно, как и Бог делает. Et c'est ce que parfois Dieu Как fait. написано, что слово мое, которое исходит из меня, не возвращается ко мне тщетным, но оно совершает то, ради чего, для чего оно послано. То есть это как представитель. Comme Dieu dit, ma parole qui sort de moi, elle ne revient pas à moi sans avoir accompli l'effet pour lequel j'ai envoyé. C'est comme s'il envoie ça pour un objectif. Значит, слово, Que la parole которое исходит, qui part оно всегда какую-то цель имеет. a un objectif. Даже если в наших словах, то есть как бы в этом нету какой-то цели, что ты вернулся, но сама смысл в том, что слово несет какой-то смысл всегда. La parole que tu déclares transporte une idée, quelque chose. Поэтому, когда мы его высвобождаем, Quand nous la déclarons, и мир так создан Богом, что le monde est слова, которые мы высвобождаем, que les paroles que nous они déclarons, всегда пытаются делать то смысл, который в нем заключено. et ces paroles essaient de faire la signification dans laquelle elle a été envoyée. Аминь. Amen. Поэтому, когда я говорю что-то, Voilà pourquoi je dis quelque chose. это не просто вольный, да, как Pas звуковой. juste les ondes. Там есть месседж. Là-bas, il y a un message qui est dans la parole que j'ai И déclarée. когда это слово идет, Et quand cette оно parole пытается совершить его сущность этого elle слова. va Вот. accomplir la nature pour laquelle elle a été libérée. Поэтому важно, чтобы мы обращали внимание на наши слова. Voilà pourquoi nous faisons attention à nos paroles. Это может быть дома, Ça peut être à la на maison, учебе, ça peut être на работе, au travail, в наших взаимоотношениях друг с nos другом. relations les uns et les autres. Это важно. C'est important. Слова, которые мы говорим. Les paroles que nous déclarons. Amen. Но это не моя проповедь. Ça, c'est pas ma prédication. Аминь, аминь. Я просто поделился то, что это просто меня так сильно пришло. J'ai juste partagé ce qui m'est venu à cœur. Vos paroles sont vos ambassadeurs. Ваши слова. Это ваши пасли. Аминь, аминь. Аминь. Amen. Слава Богу. Gloire à И Dieu. я сегодня буду говорить о принципах Царства Божьего. Aujourd'hui, je vais parler des principes du royaume de Dieu. Будем говорить о принципах. Je vais parler des principes. И в прошлый раз мы начали эту тему. Et la fois passée, nous avons commencé ce thème. И я лично верю, что это очень важная тема. Moi, personnellement, je pense que c'est un thème très important. Конечно, Иисус учил о многом. Bien sûr que Jésus a enseigné sur beaucoup de choses. Большую часть он учил о себе. Souvent, il a enseigné par rapport à la famille, О себе. par rapport à soi-même. Вот, он много, он говорит много о себе. Вот. Il parle beaucoup, il parle de soi-même. Но и так мы будем, главное его, какое-то было учение о царстве. Et
message ou bien son enseignement principal était sur le royaume. И складывается такое впечатление, Et on a l'impression, что когда мы с вами говорим о Царстве Божьем, quand nous parlons du royaume de Dieu, или же когда мы слышим это слово, ou bien quand nous entendons cette parole, вот, что мы как бы говорим о что-то очень далеком, где-то когда мы умрем, там мы будем в Царстве Божьем, как-то вот такое вот. et nous avons l'impression que nous parlons de quelque chose Там, где золотые улицы, on va там, mourir, on va aller dans le royaume de Dieu, il y a les там rues, есть разные откровения, только слышал, я ни разу не был, не видел. Но, у каждого там свой замок, там, у кого-то там свои машины, за бензин, если нет, не знаю, но у кого что, то есть там est-ce que là-bas, chacun a sa maison, peut-être Царство que Божие. est-ce qu'il y a les sons, je ne sais pas. Да, конечно, Oui, bien sûr. это частично так оно и есть в Царстве Partie, Божьем. c'est comme Мы туда ça que будем. ça est dans le royaume. Но когда мы видим учение Христа, Mais quand nous voyons l'enseignement он du Christ, своего рода немножко пришел именно демистифировать, как, ну, сделать простым. il est venu faire ça simple pour la compréhension. Как бы есть мистика, Il y a comme quelque chose de как ты mystique. уберешь ту мистику, ты просто упрощаешь, да, он Enlève, упростил. tu simplifies la chose. Да. Pour la compréhension. Царство Божие. Le royaume de Dieu. Аминь. Amen. Потому что когда он говорил о царстве, Et quand tu parlais du royaume, он говорит не просто о каком-то далеком будущем. il ne parlait pas d'un futur lointain. Он говорил о настоящей реальности. Il parlait de la réalité actuelle. И он говорил о Царстве Божьем как о том, о чем-то, которое уже сейчас. Il parlait de royaume de Dieu comme de quelque chose qui est déjà là maintenant. Интересно. То есть он говорил, как вы знаете, там те ожидали Царство Божие, евреи, все, а он пришел и говорит о Царстве Божьем, как вот, оно уже есть, оно здесь, оно уже есть. Il parlait comme le royaume И de он Dieu говорит, déjà là. не, там, Бабрут говорит, оно Царство Божие там, не, оно здесь, оно вот здесь с Elle est вами. déjà ici. Значит, мы с вами находимся C'est-à-dire уже в Царстве Божьем, Nous sommes avec оказывается. déjà dans le royaume de Dieu. Он еще глубже идет. Il allait encore en profondeur. Что Царство Божие, это Лука 17 глава, Et Luc, le chapitre 17, стих 21. le verset 21, И, знаете, он сказал нечто такое удивительное, которое просто для людей это был шок настоящий. il n'a pas dit quelque chose d'étonnant, que pour les gens, ça a été un choc. Потому что для Израиля Царство Божие, это они, ну, для евреев они придумали как бы царство, где будет Мессия, то есть это как бы территория, власть вот. А он говорит, Царство Божие внутри вас, еще шок, еще больше шок. Le royaume de Dieu est à l'intérieur de vous, c'est encore un grand choc pour les autres. То есть Царство Божие внутри вас есть. Et à l'intérieur de vous. Читайте правильно это предложение. Lisez très bien Царство Божие, le royaume de Dieu. знаете, мне простое слово, да, есть. Il y a un mot simple. Он говорит, Царство Божие, Il dit le royaume de Dieu. он не просто говорит внутри вас. Il ne dit pas à l'intérieur de vous. Он говорит, Царство Божие Et le royaume de Dieu внутри вас est à l'intérieur de vous, есть. est au milieu de vous. À l'intérieur de vous. Аминь. То есть, если ты мог еще как-то сомневаться, он говорит, Si tu peux не надо. avoir un peu Царство Божие внутри тебя есть. est à l'intérieur de toi. Аминь. Amen. Царство Божие внутри тебя. Le royaume de Dieu est à l'intérieur de toi. О, я-то думал, что это где-то далеко надо ждать, надо как-то стремиться, заслужить и так далее. Il fallait le mériter, etc. Нет, Non, внутри тебя. à l'intérieur de toi. Как это? Comment expliquer cela? Что Царство Божие внутри меня Que есть. le royaume de Dieu est à l'intérieur de moi. Поэтому самый первый и главный момент, когда мы говорим о Царстве Божьем, Voilà pourquoi le premier et le moment principal quand nous parlons du royaume de Dieu, главное et le plus important, это наша идентичность. c'est notre identification, Идентité. notre identité. Аминь. Amen. Это твоя и моя идентичность. C'est notre identité. Это важно. C'est important. Многие из нас, Beaucoup d'entre nous, мы знаем, что мы дети Божьи. nous sommes Аминь. les enfants de Dieu. Amen. Кто здесь является Божьим ребенком? Qui est ici est un enfant de Dieu. Аминь. Amen. И я тоже Божий Moi aussi, je ребенок. suis l'enfant de Dieu. Слава Богу. Gloire à Dieu. О. Но есть что-то маленькое, которое мы не до конца понимаем. Il y a quelque chose d'un peu petit que nous ne comprenons pas jusqu'à la fin. Потому что когда мы только на этом откровении и остаемся, Si nous мы demeurons seulement sur cette révélation,
это значит мы не до конца идем. C'est-à-dire que nous n'allons pas jusqu'à la fin. Потому что есть что-то еще больше. Il y a quelque chose de plus grand. Мы как бы на полпути. Et nous sommes en mi-chemin. Есть разница большая Il y a une grande différence между тем, как быть Божьим ребенком, entre un enfant de Dieu, просто я Божий ребенок, juste dire que je suis un enfant, и осознавать себя как гражданином Царства et Божьего. reconnaître que tu es un citoyen du royaume. Amen. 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 Это две стороны, как бы одной истины. Et ce sont deux côtés comme d'une seule vérité. Я Божье дитё, Je suis l'enfant de Dieu и я гражданин Царства. et je suis un citoyen du royaume. Когда говорят о том, что я Божий ребенок, речь идет о близости. Et quand je dis que je suis un enfant de Dieu, je parle de l'intimité, То de есть la о любви Отца. Отец de любит l'amour меня. que le Père m'aime. Мы, как написано в Библии, вы сыны Божьи во Христе Иисусе. Comme il est écrit, vous êtes les enfants de Dieu en Jésus-Christ. Это Галаты 3:26. Galates 3:6. То есть, когда я говорю о том, что я Божий ребенок, речь идет Je suis l'enfant de о Dieu. моем рождении свыше, On parle de ma naissance quand je donne ma vie au Seigneur. и как ребенок Божий, речь идет именно о близости, как-то взаимоотношения мои взаимоотношения с моим Отцом Небесным. Et quand on parle que l'enfant de Dieu qui est né, on parle de ma relation avec mon Père céleste. Но когда речь идет о том, что я гражданин Царства, Mais quand on parle du fait que je suis citoyen du royaume, речь идет о чем? on parle de quoi? О моем статусе On parle de mon statut, и о той власти или же полномочий, которые я имею. ou bien du pouvoir, la puissance que j'ai. Аминь. Amen. Я Божий ребенок, Je suis l'enfant de Dieu. но также я гражданин. Je suis également un citoyen. Апостол Павел в послании к филиппийцам говорит, L'apôtre Paul dans Philippiens 3:20, 3:20, он говорит такие слова. il dit ces mots: Наше же жительство на небесах, откуда мы ожидаем Спасителя и Господа нашего Иисуса Христа. Amen. Наше же жительство, 3:20, наше же 3:20. жительство на небесах, откуда мы ожидаем. Quant à nous, nous sommes citoyens des cieux, de là, nous attendons ardemment la venue du Seigneur Jésus-Christ pour nous sauver. Аминь. Amen. Можно найти этот стих и его поставить здесь. Филиппийцам 3:20. Потому что слово жительство Parce que quand on parle de la кроет что-то citoyenneté, важное. cache quelque chose. Видите на французском языке? Regardez en français, Car notre citoyenneté, то есть гражданство. notre citoyenneté, Другими словами, мы граждане неба. nous sommes les citoyens du ciel. Аминь. Amen. Ты одновременно Tu и es en même temps Божий Сын на земле, le Fils de Dieu sur la terre, но в то же самое время ты même temps, и я, мы граждане неба. et moi, nous sommes les citoyens du ciel. Car notre citoyenneté est dans le ciel, de là aussi nous attendons. То есть мы граждане неба, и мы также ждем из того же неба нашего Господа Иисуса Христа. Et nous, nous sommes les citoyens du ciel, et de ce même ciel, nous attendons notre Seigneur Jésus-Christ. Итак, Et voilà. ты и я, Toi et moi, согласно тому, что мы прочитали, conformément à ce qu'on a lu, ты гражданин неба, tu es un citoyen du ciel. и я гражданин неба. Citoyen du ciel. Кроме того, что мы сыновья и дочери, À part que nous sommes des fils et des filles, мы являемся гражданами. nous sommes les citoyens. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Итак, дорогие, Bien-aimés, мы граждане неба. nous sommes les citoyens du ciel. Это важно понимать. C'est important de le comprendre. Но Mais тут потом главный вопрос. ici, la grande question qu'on se pose, Я просто спасенный человек, est-ce que je suis juste une personne qui est sauvée? потому что когда я принял Христа, когда стал Божьим ребенком, Quand je suis devenu le fils de Dieu, одновременно я получаю и спасение. en même temps, je reçois et le salut. То есть
Pamoja tako ya prosta spasioni человек, Et ça veut dire que je suis juste une personne который ожидает неба, qui attend le ciel. или я полноценный гражданин неба, Je suis un citoyen à part entière du ciel посланный сюда qui est envoyé с ici миссией. avec une mission. Амен. Амен. Вопрос простой. La question est simple. Ты просто человек, рожденный свыше, Божий ребенок, Est-ce que tu es juste une personne Спасенный. de nouveau, l'enfant de Dieu qui est sauvé, который поет qui chante, «Манит меня небеса, небеса манят меня». que le ciel m'attire, И я жду, когда я уже туда пойду. que quand j'irai là-bas? Или же Ou bien ты гражданин неба, tu es un citoyen который qui здесь на земле, est ici sur terre, но с конкретной миссией. mais avec une mission concrète. Оба правильные. Les deux sont justes. Амен. Amen. Другими словами, мы не можем расслабиться, говорить, что мы только ждем неба, спасенный, слава Богу, Господи, доколе, забери меня. О, забери меня, о, Отец, свою свято, забери меня, там на небо, забери полностью, забери меня, Господь, забери меня. Nous ne pouvons pas dire que nous sommes justes sur le ciel, que Seigneur, nous attendons que tu veux me chercher, que tu m'amènes au ciel, amène-moi au ciel. Non. Это одно. C'est une chose. Или там мы поем уже песню, когда Бог говорит, мы поем там, кого мне послать, да? Вот я, пошли меня, Господь. Il y a une chanson, Seigneur, qui je vais envoyer? Oui, Seigneur, moi, envoie-moi. Итак, Et voilà, брат мой, сестра моя, mon frère, ma soeur. ты не просто спасенный человек, который вот ждет, когда на небо попаду. Tu n'es pas juste une personne sauvée qui attend quand tu vas aller au ciel. Ты гражданин неба, Tu es citoyen du ciel, который оставлен здесь Богом. que Dieu a laissé ici sur Ты terre. оставлен Богом Tu as été здесь. laissé ici par Dieu. Есть тоже другие, которые сейчас нет в живые, но ты еще в живой. Бог тебя оставил специально Il y здесь, a гражданин d'autres неба, aussi qui ne sont plus en vie, mais Dieu t'a laissé en с position конкретной целью. avec un objectif concret. Распространять царство. Et c'était de transformer ou bien de distribuer le royaume de Dieu. Скажи амин на это. Dis Amen. У тебя есть мандат, у тебя есть мандат, миссия, Tu as un mandat, tu as у тебя есть посланничество. et tu as, Бог дал тебе месседж, у тебя есть что-то, которое ты должен принести этому миру. Dieu a quelque chose que tu dois apporter à ce У monde. тебя есть что-то, которое ты и я, нам нужно принести этому миру. Tu as quelque chose que toi dois И мир apporter à ce ждет monde. Et le monde тебя, attend. мир ждет меня. Le monde m'attend. Мир именно тебя ждет, именно меня ждет. Поэтому на всяком месте, где ты Voilà находишься, pourquoi dans tout endroit là où tu te trouves, тебе и мне нам нужно распространять там Царство Божие. toi et moi, nous devons là-bas parler du royaume de Dieu. Амин. Нам нужно распространять Царство Божие On везде, parle где мы de есть. Dieu partout là У où тебя nous есть sommes. слово, у тебя Tu as la есть... parole. Как это называется? Как посол, у тебя есть... Un ambassadeur, Полномочия, у тебя есть месседж, у тебя есть... un message. Боже мой, у послания, как послание, да. Да. Tu es un У envoyé. посла есть послание, да. L'ambassadeur a quelqu'un, un envoyé. Поэтому не веди себя как просто человек, который спасенный и который ждет неба каждый день. Ne te conduis pas comme une personne qui est sauvée, qui attend le ciel chaque jour. Это наша надежда, конечно, C'est небеса. bien sûr notre espoir, le ciel. Ну, пока ты здесь, пока ты Tant жив, que tu es ici, tant que tu es vivant, будучи спасенным, tant qu'une personne sauvée, ты гражданин неба. tu es citoyen du ciel. Для того, чтобы здесь Pour que ici, распространять культуру неба. et ici pour parler de la culture du ciel. Амин. Amen. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Я так понимаю сейчас, что не я один гражданин неба, тут одни граждане неба. Je comprends que je ne suis pas le seul ici citoyen du ciel. Tous ceux qui sont ici sont des citoyens du ciel. Поэтому земля, все по всему миру, это твоя земля. Voilà pourquoi la terre. Поэтому partout, c'est ты ta нигде terre. не иностранец. Voilà pourquoi tu n'es pas. Это étranger здесь, quelque это в part. физическом мире. Но как Божьи дети, земля это наша земля. La terre nous appartient. Амин. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. Итак, Et voilà. по статусу, Par rapport au statut, конечно же, ты спасенный человек. bien sûr que tu es une Ты personne. ожидаешь неба. Tu attends le ciel. Ты спасенный, потому что спасение уже совершено и завершено. Tu es sauvé parce que le salut a été déjà accompli et complété. Ты наследник. Et tu es héritier. И твоя родина, Et
ton pays de citoyenneté. Yaslishu. Congo ataniet. J'attends quoi? Le Congo? Non. Nebisa après juif c'est vous. C'est le- Amen. Amen. Et yesi mu Christian et panimal eta. Et si nous les chrétiens nous comprenons Je cela, mu fsi graja ni neba. que nous sommes tous des citoyens du ciel, Negative va lui prastim. beaucoup de questions seraient simples. Amen. Amen. Po predna značenju, Par rapport à ce qui a été prévu to jest po celju ili pa tomu poslanje, et par rapport à l'objectif et par rapport à ton envoi, ti poslani tu es envoyé s misije. avec une mission Prinesti kulturu d'apporter la culture, tvojego carstva otkuda ti rodom ton royaume là où tu es né, w drugie miejsce. dans un autre endroit. Żeby nie wdawać w podrobności, jak niektórzy Pour ne pas rentrer loin, certains niektórzy grażani absolutnie stran ani etap pytają się dziać i uspешно nie получается. Certains citoyens d'autres pays essaient de le faire et ils le font avec le succès. Когда они навязывают свою культуру туда, куда они приходят. Et quand ils arrivent dans un endroit, ils forcent à ce que les gens puissent prendre leur culture. А это вообще наша миссия. En fait, c'est notre mission. Не культуру наших стран физических, а культуру неба Ce n'est привести. pas la culture de nos pays physiques, mais c'est la culture du ciel. Мое гражданство дает мне власть, полномочия. Ma citoyenneté me donne le droit de le faire. А мое спасение дает мне надежду. Mon salut me donne de l'espoir. Амин. Amen. И то, и другое нам нужно в наших отношениях с Богом. l'autre, nous en avons besoin. Аллилуйя. Аллилуйя. Поэтому ты рожден свыше. Voilà pourquoi toi, tu es né de nouveau. Я не буду об этом сильно пойти, потому что нам нужно понимать, что нам нужно просто будет... Знаете, когда я говорю о Царстве Божьем, ну, самое первое откровение – это идентичность. То есть, насколько ты должен быть в этом быть укорененным. Et ce qui est le plus important de tout ce que je veux dire, je vais parler trop en détail, mais c'est ton identité. Tu dois être enraciné en cela. Мы не можем пойти дальше от Царствия Божьем, если мы в этих вопросах шатаем. Nous ne pouvons pas aller loin dans le royaume de Dieu si dans ces questions d'identité, nous ne sommes pas rassurés. Никто не может тебя переубедить, что ты не гражданин Царства, что ты не Божий ребенка. Ne peut pas te convaincre que tu n'es pas citoyen du royaume et que tu n'es pas le fils de Dieu. Ты рожден свыше. Tu es né de nouveau. Кровь Христа омыла тебя. Le sang de Jésus-Christ t'a lavé. Ты оправдан. Tu as été justifié. То есть оправдан имеется в виду, ты объявлен праведником. Justifié veut dire que tu as été déclaré juste. Не потому, что ты праведный. C'est pas parce que tu Не потому, что ты всегда праведный. c'est pas parce que tu es toujours Ты juste. объявлен. Tu as été déclaré. Когда человек что-то плохое совершил, Quand quelqu'un fait quelque chose de mal, в суде и так далее, le tribunal, les juges, tout cela, и когда его объявляют невиновным, et quand on le déclare que cette personne est libre de ce qu'il avait fait, я не беру, там, он правильно, parce que неправильно, но если у него были сильные адвокаты, которые смогли je ne prends pas là s'il était faux, il a fait ça ou pas, mais s'il a des avocats, доказать, и потом qui ont в fait- конце суда говорит, ну, посмотрели, он свободен, он невиновен. on a dit que cette personne est libre, a été déclarée libre. Ты там хоть сорви волосы, Tu peux même arracher tes cheveux. он объявлен Il a été déclaré невиновным. qu'il est libre. Не потому, что он не был виновным, C'est pas parce qu'il n'avait pas fait quelque chose de mauvais, но он объявлен кем? mais il a été déclaré par qui? Уполномоченным. Celui qui a Объявлять об этом. l'autorité. О твоей праведности, это Бог объявил тебя праведником. Ta justice, c'est Dieu qui a déclaré que tu es juste. Поэтому не думай о себе как о грешнике, который спасенный грешник, или каждый день я спасенный грешник. Да, когда-то это было так, но теперь это уже не так. Ne pense pas de toi que tu es un pécheur qui a été sauvé chaque jour. Non, c'était comme ça par le passé, mais maintenant c'est plus que ça. Ты праведный. Tu es un juste.
Amen. Потому что Бог оправдал тебя. Parce que Dieu t'a justifié. Бог оправдал тебя. Dieu t'a justifié. Поэтому так важно, Voilà pourquoi il est будучи important, детьми Божьими, en tant que les enfants de Dieu, теперь знать, de connaître как жить, как идти дальше. comment vivre, comment continuer. А для того, чтобы жить, Pour continuer à vivre, нам нужен помощник. nous avons besoin d'une aide. Подкрепляют к тебе помощника. On va mettre à côté de toi un aide, celui qui va t'aider. Для того, чтобы помочь тебе C'est pour t'aider, интегрироваться. c'est intégrer. Даже когда мы сюда приезжаем или Quand прилетаем, nous immigrons ici, nous venons ici, есть разные программы. il y a différents programmes. Цель этих программ что? L'objectif de ces programmes, c'est Они хотят помочь тебе, qu'ils veulent t'aider, мне, moi, знать, как тут живут. de connaître comment Культуру vivre здесь, ici, la culture, территорию, le territoire, знать флаг, de connaître le drapeau, знать язык. connaître Потому la что langue. есть некоторые вещи, которые определяют государственность. Это и язык, и территорию, но язык очень важен. Поэтому питаются, чтобы мы каким-то образом que d'une manière ou могли d'une autre, понимать, как тут живут. И чтобы нам было легче войти. pour que ça soit facile pour Поэтому nous de все rentrer эти dans вещи, cette эти culture. курсы, эти какие-то занятия, эти экскурсии и так далее, цель помочь нам, ну как взять нас, как бы крестить нас, De nous prendre, погрузить нас de nous в эту mettre, культуру. de faire rentrer, intégrer dans cette culture. Есть помощники. Il y a И des aides. как дети Божьи, Et comme les enfants, у нас есть помощник также. Это Святой Дух, c'est le Saint-Esprit который помогает тебе, который помогает мне, чтобы нам лучше понимать, как Царство Божие, как в этом новом Царстве все функционирует. pour nous, pour de bien comprendre comment bien fonctionner dans le royaume de Dieu. Иисус сказал, Царство Божие внутри вас уже есть. Jésus-Christ a déclaré que le royaume de Dieu est à l'intérieur de vous. Итак, если это Царство находится уже внутри тебя, Tu te trouves déjà à l'intérieur de toi. Иисус принес Царство Божие. Jésus-Christ a apporté le royaume de Dieu. Он учил о Царстве Божьем. Il a enseigné par rapport. Он говорил принципы Царства. Il a parlé des principes du royaume. Но и здесь он говорит, Царство внутри тебя. Il dit que le royaume. Если теперь вопрос, Et maintenant il y a une question. если Царство внутри тебя Si le royaume или de внутри Dieu меня, est à l'intérieur я de toi, думаю, что это с какой-то целью это Царство внутри. il doit avoir un objectif. Pourquoi Это tu mets тот Dieu dedans? способ, который Бог нашел. C'est ce moyen que Dieu У a каждого есть своя стратегия. que chacun il a mis sa Божья стратегия la stratégie de Dieu расположить это царство внутри тебя, de mettre ce royaume внутри меня, à l'intérieur de для nous того, чтобы мы pour que nous могли теперь это царство проявлять pouvons révéler ce royaume на всяком месте, где бы мы ни находились. là où nous allons nous trouver. Аминь. Amen. Поэтому мы с тобой, мы проявляем царство. Voilà pourquoi toi et moi nous révélons le royaume de Dieu. Оно внутри нас есть. И цель Бога, чтобы то, что снутри, Et que ce qui est de l'intérieur, приходило наружу. et cela sort à l'extérieur. Царство Божие Le royaume de Dieu внутри вас est à l'intérieur de vous, есть. est à l'intérieur de chacun d'entre vous. Оно есть внутри. Il est Поэтому à вопрос именно здесь о том, La как question мы можем его se pose, проявлять. Comment on peut le révéler? Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Ты и я, мы носители царства. Toi et moi, nous sommes des porteurs du royaume de Dieu. Мы граждане. Nous sommes citoyens. Если даже взять в мире физическом, Si même prendre dans le monde physique, там, где мы есть, là où nous sommes, мы представляем каким-то образом свою страну. nous représentons entre guillemets notre pays. Даже когда мы что-то где-то поступили не очень правильно, Même si nous avons mal agi quelque part, я скажу, что легче было никому ничего, сказал, допустим, темнокожим. par exemple, un Africain, Вот. Где он ходил, là où tu pars, что сделали не то. si tu fais quelque chose qui Сразу у людей automatiquement, les gens vont avoir, они берут ils vont prendre этот поступок, cette action они que tu as fait, привязывают к этой ну как, группе ils людей. vont relier, affecter à tout ce groupe des Africains. Почему так? Pourquoi comme ça? Ну потому что Parce que подразумевается, on что te dit dans ты носишь que tu portes что-то, которое
przedstawляет Ce qui то, représente- кто ты есть. Qui es-tu en réalité? Поэтому там, где мы есть, Là où nous sommes, если взять мир физическом, мы представляем свои страны. quand nous prenons le monde physique, nous représentons nos pays. Иногда ты где-то находишься, ты какой-то что сделал, и вопрос, а у вас так делают? У вас именно так делают? А у вас это как у вас? Люди подразумевают, что раз и так поступить, у вас это так, это ваша культура, это так и есть. Comme ça, dans votre culture, c'est comme ça se passe. Но мы граждане неба. Mais nous sommes les citoyens du ciel. Аминь. Amen. Наше гражданство выше всех других гражданств земных. Notre citoyenneté ou bien notre pays est au-dessus de tous les autres pays. Мы граждане неба. Nous sommes citoyens. Поэтому du ciel. от нас также ожидается, чтобы культура царства, оно было. Voilà pourquoi on attend de nous que nous puissions avoir également la culture du royaume. И главный в этом, Et le principal dans cela, кроме того, сейчас сказал, первый, это была идентичность, à part ce que j'ai dit au début, c'était l'identité. что хочу сказать следующее, Ce que je dis в характере, c'est dans le caractère, это любовь. c'est l'amour. Потому что в царстве, Parce que dans le royaume которое принадлежит Богу, qui appartient à Dieu, я скажу, в это царстве, которое Богу принадлежит, dans ce royaume qui appartient à Dieu, самое важное для хозяина этого царства ce qui est plus important pour le propriétaire de ce royaume, – это любовь. c'est l'amour. Аминь. Amen. То есть мы попадаем в царство, Nous tombons ou bien nous rentrons dans le где royaume основной принцип dont le principe principal, – это любовь. c'est l'amour. Основной принцип царства – Le это principe любовь. principal du royaume, c'est l'amour. Итак, Et voilà, любовь. l'amour. Трудно определить, C'est difficile de définir. потому что Parce que ни ты, ни я, никто не может дать определение Бога. toi et moi, personne ne peut donner une définition à Dieu. А Бог есть любовь. Ah, on peut pas donner la définition de Dieu, mais Dieu est amour. То, что мы называем любовью обычно, Ce que nous appelons habituellement amour, это различные грани проявления того, что мы называем любовь. c'est différentes côtés de la révélation de ce que nous appelons amour. В Божьем царстве, в Конституции, любовь – это язык, который там есть. Dans le royaume de Dieu, dans la constitution de Dieu, l'amour, c'est le langage qui existe là-bas. Иоанна 13:34. Да любите друг друга, как я возлюбил вас. Jean 13, 34, aimez-vous les uns les autres comme je vous ai aimé. И стих 35. Et le verset 35, Потому узнают все, c'est comme ça qu'on vous connaîtra что tous, вы мои ученики, que vous êtes mes если disciples. будете иметь любовь между собой. Si vous allez avoir l'amour entre vous. Когда мы говорим о любви, понятно, мы подразумеваем именно также заботу также. On parle également de s'occuper. Я повторяю, что когда мы говорим о любви, Je répète, трудно дать какой-то, иногда такой определенный любовь, это так. Понятно, что можно найти там это чувство, которое выражается через какие-то действия. Но мы обычно видим действие, то есть мы называем любовью действие, которое мы видим вот, к тебе, к тому, вот он его любит, как его любит. Потому что ты заметил, что он к нему хорошо относится постоянно. Parce que tu as remarqué que par rapport à une autre personne, Он меня любит. Откуда ты знаешь, что тебя любит? Comment tu sais qu'il m'aime? Ну, я просто знаю, что он меня любит. Но Tu как? sais qu'il m'aime. Comment? Раньше так не было, теперь в какой-то момент, теперь ты замечаешь, что? Ну, потому что его отношение к тебе как-то, доброе, прекрасное, хорошее. То есть ты это знаешь, просто ты это ощущаешь. Et tu sens ça, tu vois ça. Это проявление. C'est, Поэтому в Царстве Божьем, дорогие, bien-aimé, главный принцип le – это принцип principe любви. le principe de l'amour. Любите друг друга. Aimez-vous les uns les autres. Как я возлюбил вас, Comme je vous ai aimé, и также et en cela, я в моем Царстве, dans mon royaume, я возлюбил вас. je vous ai aimé. И моя любовь Mon amour у вас уже есть. est déjà en vous. Я мою любовь в вас поселил. Et moi, j'ai mis mon amour en vous. Теперь, Maintenant, вы не просто спасенные, которые быстро катят на небо, vous n'êtes pas seulement des gens qui sont sauvés, qui veulent aller au ciel,
Nu uita că građani kad tam astalis. Et vous êtes également les citoyens du royaume du ciel qui sont restés là-bas. Nota kak vitam Mais astalis. quand vous êtes restés là-bas, I sur la vitam terre, nie adni. et vous n'êtes pas seul là-bas, Jest tak, że drugi ludzie, którzy was widziat, il y a d'autres personnes qui vous voient également. поэтому как вас узнать, что вы из другого царства? Mais comment on reconnaîtrait que vous êtes d'un autre royaume Когда также вы будете иметь любовь между вами. quand vous allez avoir l'amour entre vous? Амин. Amen. Когда я говорю между вами, Quand je dis entre я говорю об учениках. je parle des disciples. Я не говорю именно о церкви, только внутри нас, как Je ne церкви. parle pas de l'église, que l'amour, ça soit seulement à l'intérieur de l'église. Но между вами имеется в виду между такими же гражданами, как и вы. Entre vous, on parle une relation entre vous, les mêmes personnes qui sont également les citoyens. Поэтому я никогда не бываю сторонником, когда церкви там ссорятся, тот с тем. Я, честно, я просто их не понимаю. Et je ne comprends jamais quand les églises se mettent à se discuter. Когда служители то с тем, то я правда, я не говорю, что я самый люди, я просто не понимаю это. Je ne dis pas que je suis le meilleur, mais moi, je ne comprends Или pas человек, cela. он христианин, он был в церкви, ушел из церкви, теперь он ни с кем не разговаривает. Я это тоже еще хуже, еще вообще, еще больше не Ou понимаю. bien une personne était chrétienne, venait à l'église, maintenant il ne vient plus à l'église, il est hors de l'église, il ne veut plus parler à personne. Ça, je ne comprends pas. Я стал буддистом, мы стали буддистами, или мы стали, я не знаю, кришнаитами, или то есть, Библия говорит, имейте любовь между вами, от того люди узнают. La Bible dit aimer l'amour. Наоборот, если даже из этой церкви ты ушел, или из какой-то другой церкви ты ушел, когда ты сохраняешь отношения с твоими братьями и сестрами, когда люди, которые тебя знают, он оттуда ушел, они еще общаются, это точно у них Бог есть. Même si tu es sorti de l'église de notre église et que tu continues à avoir la relation avec les gens de l'ancienne église, les gens disent waouh, en réalité il y a quelque chose entre eux. Il est parti de cette église, mais il continue toujours à communier. Amen. Amen. Любовь между ними. А не говоря уже о том, те, которые наипаче своим путем, которые с тобой в одной конкретной поместной церкви. Église locale. Но что мы с тобой можем не поделиться? Et qu'est-ce que nous ne pouvons pas partager avec toi? Ну что такое можешь пройти, чтобы мы с тобой поссорились, которые невозможно решить? Qu'est-ce qui peut arriver que toi et moi on peut se discuter, qu'on ne peut pas résoudre ce problème? Ну, Иисус второй раз умирает, чтобы что-то получилось, или что? Наверное, жертва это была не очень сильная жертва. Для нашей с тобой ссоры надо побольше жертв. То есть, чтобы Иисус второй раз пришел, в третий раз и умер 3 раза. C'est pas assez par rapport à nous discuter avec toi qui vient pour la deuxième fois, la troisième fois. Вопрос очень просто. Это просто наш эгоизм. C'est notre égoïsme. Наш эгоизм не позволяет нам смириться Ne nous permet pas de nous humilier и принимать других людей. et de recevoir les autres. Простить, если нужно простить, S'il faut или же pardonner, попросить pardonner. прощения, если нужно попросить прощения. Ou bien demander pardon si tu as besoin de demander pardon. Амин. Amen. В молитве «Отче наш» мы знаем об La этом. prière de notre Père, vous savez, Прости, pardonne-nous как и мы nos offenses comme nous pardonner ceux qui nous ont offensés. прости, Pardonne-nous nos как и мы. comme et nous pardonnons Теперь maintenant. уберем прости нас, как и мы. Pardonnez. То есть, этот человек верит, да? То есть, он молится, Il prie словно он всегда так поступает. et il agit toujours comme il a pris. Прости нас, как и мы прощаем. Pardonne-nous То есть, comme nous pardonnons. то есть, у Бога он просит прости, так бы, как futur прошлый, как бы в настоящее время, прости, да, сейчас. А я уже, как бы прощаем. То есть, я такой человек, Господь, возможно, у тебя там будут вопросы у тебя, а я уже, то есть, знаете, это такая молитва, очень серьезная молитва. Он приходит, он на такой козе, Господь, посмотри, я уже прощаю, я уже простил всех. Il dit Seigneur, moi j'ai déjà pardonné. Hein? Прости нам, как и мы прощаем. То есть, у нас даже вопрос не возникает. Nous n'avons même pas de questions pour pardonner. Мы прощаем. Nous pardonnons les gens. Пожалуйста, ты теперь прости нас. Maintenant, toi, pardonne-nous. А так ли есть или нет? Est-ce que c'est comme cela ou pas? Царство, мы говорим о Царстве Божьем. Nous parlons du royaume de Dieu. Любовь. L'amour. А где наше прощение друг другу? Où est notre pardon l'un et l'autre?
не прощение большое. Я скажу даже больше. Le manque de pardon, je dirais un peu plus. К великому сожалению. Avec une grande désolation. Но пастор не может так говорить или служитель. Est-ce que le pasteur peut dire comme ça, bien serviteur? Наверное, нет. Peut-être non. Но я увидел, Mais j'ai vu заметил, et remarqué что мы, христиане, так... que nous, chrétiens, То есть, вопрос о непрощении, la question par rapport au manque du pardon, он настолько сильно в христианстве, il est tellement dur dans le christianisme, настолько он просто... С мы не общаемся, потому что у них учение так, извини, он рожден свыше, да или нет? avec cela, nous ne communions pas parce qu'ils ont un enseignement comme ça. Écoute-moi, est-ce qu'il est né de nouveau ou pas? В их учении рождение свыше есть? Est-ce qu'il y a le fait qu'il est né de nouveau? Есть. Ça existe. Как рождаться свыше там? Comment on est de nouveau là-bas? Через жертва какого-то Гераклеса? Нет. Travers Кого? par le front Иисуса Христа. de qui? De Jésus-Christ. Окей. Ok. Он спасен? Il est sauvé? Да ну, не знаю, какое Je ne sais учение. pas. И смотришь, Tu regardes. цели объединения люди не общаются. Toute une congrégation, les gens ne se parlent Верующие между собой не общаются. pas. Les chrétiens entre eux ne se И parlent когда мы встречаемся на этих маршах, Et quand nous nous rencontrons, марш Иисуса, les marches, «О, привет, давно не виделись! Мы в этом городе 3 года не виделись, как это так?» tu viens là, on ne s'est pas vu, ça fait 3 ans. Ну, потому что я тебе не звоню, ты мне не звонишь. Parce que tu m'appelles pas, moi je t'appelle Мы же pas. дети Божьи оба с тобой. Nous sommes tous deux les enfants de Dieu. Как и ты можешь звонить, как и я могу звонить? Comme toi tu peux appeler, comme moi aussi je peux t'appeler. Если я не делаю, но ты там мог делать. Si moi je ne fais pas, toi tu peux le faire. Дорогие, Bien aimé. вопрос непрощения Du manque de pardon, сильно находится у христиан, у нас. Dieu Мы иногда с трудом прощаем. et nous pardonnons avec beaucoup de difficultés. Я не говорю всегда, говорю Je dis pas иногда. toujours, je dis parfois. Мы, знаете, ну, это большой, это такое, это сильно держит нас, Et как c'est христиан. quelque chose qui nous retient en tant que chrétiens. Прости нам Pardonne-nous наши грехи, nos péchés, как и мы прощаем. comme et nous pardonnons. То есть, в этой фразе, мы чувствуем фразу, да, то есть, Nous voyons, по поводу нас даже вопросов нет. par rapport à nous, il n'y a même pas de problème de pardonner les autres. Мы прощаем всегда. Nous pardonnons toujours. Это я говорю в кавычках, вы понимаете ударение. Entre guillemets, voyez là où je mets l'accent. Ты прости нас, как и мы прощаем. Comme nous pardonnons. А так ли оно есть? Est-ce que c'est la réalité ou pas? Если мы подумаем внимательно, Et si nous pensons attentivement, в наших шкафах dans nos tiroirs, можно найти пару людей, которых мы не прощаем. on peut voir au moins 2 personnes que nous ne pardonnons pas. А если шкафы хорошо раскрыть дверцы Et все, si très bien ouvrir les portes de nos tiroirs, мы можем найти немножко больше, on 3. peut trouver un peu plus de personnes que nous n'avons pas pardonné. А таких шкафы, у всех есть такие шкафы, у Et всех. chacun de nous a... Не делай такие святые глаза, у тебя тоже шкаф Ne есть. fais pas comme si tu n'as pas de tiroir. Toi aussi tu en as. Знаешь, я еще один такой, ой, у тебя шкаф есть. Et toi aussi tu as un tiroir là, tu as mis les gens que tu n'as pas pardonné. Пастор, я не таков. Хорошо, я верю тебе. Je te crois. Я верю Je тебе. crois. Я же не знаю, я верю Tu ne тебе. sais pas, moi je te crois. Давайте откроем наши шкафы. Ouvrons nos tiroirs. Амен. Amen. Открой шкаф. Ouvre ton tiroir. Откроем свои сердца. Ouvrons nos cœurs. Амен. Amen. Это реально. C'est une réalité. Особенно мне удивляет христиане, которые говорят, я никогда не обижаюсь. Surtout moi, je suis tenu des chrétiens qui disent, moi, je ne m'énerve jamais. Знаете, я смотрю, ну, лицемер. Я говорю, я лицемер, но ты тоже лицемер, конечно. Et toi, en réalité, vraiment, tu dis pas la vérité aussi.
Écoute, la Bible dit, il y a des canadiens à Bichage. Il dit, moi, je ne fais jamais. Je dis, ah, toi vraiment, tu t'es... T'as continué, yes, il nous dit yes. Est-ce qu'il y a ce genre de personnes qui ne s'élèvent pas? On verra, on verra que vous avez besoin. Il dit ça par la foi, et il ne s'élève jamais. Il dit, Même si elle dit, nous sommes tous des humains. je t'ai presque dit, Il y a quelque chose qui peut se passer. tu vis la bolle. Et ça t'a fait mal. Poate tu vas serce este. Voilà pourquoi tu as un cœur. Poate tu ci la viec. Ti isploti i krovi, ti ne Tu es robot. fait de la chair. U тебя чувства есть. Tu as des sentiments. Tu n'es pas un robot. Просто у нас есть теперь Святой Дух, как помощник, который говорит, а здесь, Qui va nous aider, qui va dire, в этом государстве здесь, этого нежелательно хранить. c'est pas bon de garder Вот cela. то, что только что ты сохранил, Ce que tu as gardé maintenant, я здесь твой помощник. je suis également ton aide. Je suis помочь тебе интегрироваться в это государство. Aider à s'intégrer В этом государстве dans ce royaume. этого здесь нету. Ce que tu as fait là, on n'a pas besoin Поэтому, de ça. пожалуйста, можно Voilà pourquoi tu peux l'enlever. убрать. И ты потом уже это Après, высвобождаешь. tu libères cela. Скажи, пастор, ты как мы, как маленькие дети, прямо там такие. Comme les petits enfants, Я себе говорю. je parle à moi-même. Аминь. Je parle à moi-même. И если кто-то тоже найдет, что он похож на меня в этом, Et s'il y a слава quelqu'un Богу. qui se trouve qu'il est semblable à moi, gloire à Dieu. Любовь, L'amour, прощать. c'est pardonner. Бог Dieu во Христе et en Jésus-Christ, простил нам все, абсолютно все. Бог il простил во nous a Христе. pardonné tout, absolument tout. Только подумаем. Et c'est juste de penser Бог простил à pardonner все, что ты уже совершил. tout ce que tu as déjà fait. Когда ты принял Христа, Quand tu as reçu Jésus-Christ, Бог не стал измерять, да, это сильно ты меня обидел, tu здесь n'as pas это меньше commencé à обидел. и так далее. apprécier, et si tu Бог, m'as потом, offensé plus, почему так pourquoi Бог? c'est comme ça? Потому что Он есть любовь. Parce qu'il est В amour. нем нету тени, то есть Он какого-то зла, il n'y a но нету. pas Поэтому, un nombre. а мы с вами Vous et moi, люди. nous sommes des humains. Если мы это понимаем, Si nous comprenons cela, тогда это первый шаг, c'est le что premier мы pas люди, que nous, en tant qu'humains, которых Бог простил, que Dieu a pardonné, которым Бог дал Святого Духа, que Dieu a donné как le помощник, Saint-Esprit comme celui qui va nous которых aider, Бог поместил в свое царство. que Dieu a mis dans son royaume. И в это царство есть определенный закон, есть определенная атмосфера Dans ce Царства Божьего. royaume, il y a des lois et il y a une Именно atmosphère. атмосфера, это именно атмосфера любви, принятия. L'atmosphère de l'amour, de recevoir les autres. Даже апостоли Même les apôtres, однажды, un jour, когда Павел покаялся, quand l'apôtre покаялся. Paul a donné Встретил Христа на пути и так далее, так далее. le Seigneur sur le chemin quand il partait. Он пришел как Бог ему сказал, что иди там в Иерусалим, там есть человек, который скажет тебе, что тебе делать. Il y a quelqu'un qui te dit qu'est-ce qu'il faut faire. Там был как бы Анани, да? Анани. Молился за него, потом как бы чешуя упала с глаза, он стал видеть, потом он крестился. Потому что там Павел встал и крестился. On l'a baptisé. Потом Варнава, Après Barnabé, хороший ученик, un bon disciple, он пришел, il est venu. помог Павлу Il a aidé Paul войти в круг учеников. de rentrer dans le cercle des disciples. Почему? Pourquoi? Потому что они постоянно жили в страхе. Parce qu'ils étaient constamment dans la crainte. Павел уже покаялся. Paul a déjà donné sa vie. Павел покаялся, хорошо. Савл покаялся, стал уже Павлом. Bon, ça veut donner sa vie, il est devenu Paul. И то ученики, апостоли Les disciples, les apôtres не верили ему. ne le croyaient pas. Он там уже проповедовал. Et il prêchait déjà. Он ходил, люди, о, там Павел покаялся, они собираются вместе. Les gens parlaient, ah, Paul, il a donné sa vie au Seigneur. Et eux, ils se sont réunis. Петр, как ты думаешь? Je dis, Pierre, qu'est-ce que toi tu penses? Слышал? Qu'est-ce que tu entends Что ce там? qu'ils disent? Qu'est-ce qui se passe? Савл. Dis ça. Не говори это имя здесь. Dis Saul, ne parle pas de son nom ici. Это я, ну вы. C'est moi qui le dis là. Кто? А Фома говорит, кто? Вы там кого On m'a говорили? dit, vous parlez de qui là-bas? Савл. Je dis de Saul. Он
on vsetil Gospoda na puti i on čas propovedi duet. Il a rencontré le Seigneur sur le chemin, maintenant il est en train de prêcher. Dajte mi spat, Il dit, пожалуйста. laisse-moi dormir. Это у него хитрость. C'est lui là, c'est une manière de nous attraper. Он специально так сделал, Il a это ловушка. spécialement pour nous tendre un Чтобы piège. он попадет к нам, Et quand il tombera chez всех nous, нас арестовать. il va nous arrêter tous. Видите? Vous voyez? Пришлось Варнаве. Il fallait que Barnabé vienne. Взял Павла. Il a pris Paul. Смог убедить их всех. Il a pu convaincre tous les autres apôtres. Он их надо было их убедить. Il fallait d'abord les convaincre. Что это же наш брат во Христе. C'est notre frère. Я его лично крестил, он же меня не убил. C'est moi qui l'ai baptisé, il ne m'a pas tué. И через время И написано, что avec le апостолы Петр приняли Ils его. l'ont reçu, ils l'ont accepté dans leur cercle. Дорогие, Bien-aimé. человек тебе, возможно, плохо сделал. Peut-être une personne t'a mal agi. Он envers- покаялся, Il s'est repenti. попросил прощения у тебя. Il t'a demandé pardon. Да, только когда ты просишь прощения, помни, что ты мне очень плохо сделал. Не просто плохо, ты очень плохо мне сделал. Pardon, oui, je comprends. Mais tu sais que tu as mal agi envers moi. Hein? Ты не просто плохо. C'est pas juste que tu m'as mal agi. Я даже не мог спать 3 дня. Je ne pouvais même pas dormir pendant 3 jours de ce que tu m'avais fait. Другими словами, хорошо, чтобы мне получить прощение, нужно, что я еще должен делать. Pour que je puisse recevoir un pardon de ta part, qu'est-ce que je dois faire? Но я уже осознал. J'ai reconnu que j'ai mal agi. Просил J'ai прощения. demandé pardon. Ну, какой должен быть следующий шаг? Раз ты дня не спал, Toi, три ночи от расстройства кушал всю ночью. Et que tu as mangé toute la nuit. Есть люди, которые от расстройства кушают. Il y a des gens, quand ils sont énervés, fâchés, ils mangent. Я правду говорю. Je dis la vérité. Есть такие люди. Il y a juste ces personnes. На меня так не смотрите, это не я. Ne me regarde pas, c'est pas moi. Честно, я очень расстроился. Je suis Я très понял. J'ai compris. Когда я об этом до сих пор думаю, Quand je pense par rapport à ну зачем тебе об этом до сих пор думать? Я же тут стою перед тобой. То есть, ça, je suis devant toi, j'ai devant вы toi. видите, то есть, вот, мы не знаем даже, что мы хотим, чтобы он умер, себе, как называется, самоистязание, и для того, чтобы заслужить, нет. Pour qu'il puisse mériter ton pardon, Дорогие, bien-aimé. точно как и Бог во Христе простил нас, мы не заслужили каким-то образом это прощение, Nous a pardonné, точно en так Jésus, же nous n'avons pas mérité. De Бог la même просит manière, нас, les personnes прощайте друг pardonnez друга. les uns et les autres. Аминь. Amen. Теперь, Maintenant, я не говорю je ne о dis том, что вы должны быть друзьями завтра. nous devons Я не être говорю. des amis demain. Je ne dis pas ça. Потому что Иисус тоже не всех назвал друзьями. C'est pas tout le monde que je vous ai appelé que vous êtes mes amis. Он всех любил. Il Он говорит, aimait я tout le вас, у него были, то есть, я не учу какой-то ересь. У него просто, sais поймите, pas. смотрите, даже у Иисуса когда было 12, и когда все 3 очень близкие еще. То есть, 12, mais il y avait 3 qui étaient un peu plus есть какие-то proches de lui. уровни взаимоотношений, ты не можешь un niveau de relation. приказать кого-то. Это Tu уже ne peux pas как люди. Но Mais, быть в хороших отношениях d'être dans de bonnes relations. не иметь вражду внутри. De ne Мы к pas этому призваны. avoir quelque А целоваться, обниматься каждый день, Fait, я это не читал нигде. embrasser tout le jour, tout le monde, je ne dis pas comme ça. Аминь. Вы понимаете, о чем я говорю? Amen, vous comprenez de quoi je parle? Повторяю, Je répète, мы должны прощать друг друга. nous devons pardonner les uns et les autres. То есть ничего не иметь против тебя. Ne rien avoir quelque chose contre un autre. И ты тоже Et toi également, не должен иметь ничего против меня. tu ne dois pas avoir quelque chose contre moi. Это то, что... Потому что у Бога, Бог простил нас, Его прощение не за что. Бог простил, но время от времени Он помнит. Ты помнишь, каким ты были грязными, откуда тебя взял? Le pardon de Dieu ne veut pas dire que Dieu nous a pardonné à tout moment, il se rappelle, tu te rappelles d'où je t'ai tiré de la... Как некоторые люди. Comme d'autres Поможешь себе personnes. один раз, Il t'aide un или jour, 2 раза, поможешь себе. 2 fois il t'a aidé. Какая была у меня ситуация? Il dit, ah, quelle situation là. Ты помнишь? Tu te rappelles. Ой, я помню. Уже не рад, что ты мне какой-то хлеб купил. Je suis Тот plus день. content que je m'avais acheté le pain ce jour-là. Я уже не рад, что я его поел Donc, вообще. que j'ai mangé ce pain-là. Бог так с нами же не делает. Dieu ne fait pas ça. avec Если Бог простил, nous. Si Dieu a pardonné, как написано в Библии, что Он как бы бросает себе за спину наши грехи, то есть за спиной, то есть Он смотрит туда, за спиной. Другими словами, Он на них не смотрит. que Dieu ne se retourne pas pour regarder sur tes anciens péchés.
Yesu Regarde devant. zakrebet tam za spiritual session kinul. S'il a jeté ses Значит, péchés, on a ник не смотрит, он идет il дальше. ne regarde plus à ses péchés, il va en avant. Пусть Бог поможет нам. Que Dieu nous aide. Следующий воскресенье мы продолжим эту тему. Пусть Бог поможет нам. Nous allons continuer ce thème. Que Dieu nous aide. Царство Божие Le royaume de Dieu, это есть культура. c'est une culture. Царство Божие Le royaume de Dieu, это культура, c'est une culture которую ты que toi и я, et moi, мы призваны nous sommes appelés распространять. à l'amener partout. Но так как она находится внутри, Mais comme si il est à l'intérieur de nous, тогда она проявляется через наши действия. comme cela se révèle au travers de nos actions, Эта культура проявляется через наши слова. cette culture se révèle au travers de nos Эта paroles. культура проявляется через наши поступки. Et cette culture se révèle au travers de nos actions. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Давайте встанем все Mettons вместе. nous debout ensemble. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Слава Богу. Дорогие, Bien-aimés, мы говорим о Царстве Божьем. nous parlons du royaume de Dieu. Ты гражданин Царства. Tu es citoyen du royaume. Я гражданин Царства. Je suis citoyen du Мы royaume. граждане Царства. Nous sommes les citoyens du royaume. Мы не просто ждем, как вы будете до неба. Nous ne nous attendons pas juste comment aller rapidement au ciel. Если Богу нужно, Он это сделает, когда нужно будет. Si Dieu en a besoin, il le fera. Мы не будем это торопить. Et nous ne devons pas aller là-bas, attendre ça rapidement. Пусть это будет Богом назначенное время. Et que ça soit au temps établi par Dieu. Но так как мы пока еще здесь, Mais comme nous sommes encore ici, значит, мы пошли. nous sommes encore des ambassadeurs. Мы граждане жительства на небе, то есть мы граждане неба. Nous sommes les citoyens du ciel. Но мы здесь на Mais земле, nous sommes ici sur la terre чтобы принести pour apporter как бы частица неба на une землю. partie du ciel sur la terre. В следующий раз мы посмотрим, Et la prochaine fois, nous allons voir как написано, Царство Божие que le royaume de Dieu не пища и питье. n'est pas la nourriture et à boire. То есть Царство Божие Le royaume de Dieu, не в этих вещах. c'est pas dans ces choses-là. Я благословлен, он в Царстве. Это Je нет. suis béni. Il Царство Божие настолько важно, что она выше всех материальных благ. est tellement important que le royaume de Dieu soit au-dessus de tous les biens matériels. Это прежде всего духовные ценности. Avant tout, ce sont les valeurs spirituelles. Итак, Et voilà, драгоценные. bien-aimés, Будем молиться сейчас. nous allons prier maintenant. О чем? De quoi nous allons prier? Господь, помоги нам Que le Seigneur nous aide распространять культуру Царства. de amener la culture du royaume partout où nous nous trouvons. Помоги, Господь, Aide-nous, Seigneur. Ты есть любовь. Tu es amour. Помоги, Господь, прощать. Aide, Seigneur, à pardonner. Там написано, Là-bas, il est écrit. когда ты собираешься молиться, Et quand tu commences à prier, и ты вспоминаешь, tu te rappelles. там даже не то, что ты что-то имеешь против кого-то. C'est pas juste que tu as quelque chose de contre qui que ce soit. Ты должен пойти Tu dois partir и примириться с ним. et faire la paix avec la personne qui tu as quelque chose contre. Понятно, что о чем там речь идет. Месседж там в чем? Bien sûr qu'on comprend de quoi on parle. C'est quoi le message qui est envoyé? Что такая ситуация может стать препятствием к твоей молитве. Поэтому Ce genre de решай эти situation вопросы. peut être quelque chose qui va empêcher ta relation. Вот о чем там речь о молитве. Когда молишься, Et quand tu pries, когда ты закрываешься, вспомнил, quand tu он что имеет против меня, я пойду к нему и примирись. И quand потом tu te приходи. rappelles- Почему примирись? Потому что это, то есть, убери это препятствие. c'est-à-dire c'est une barrière qui t'empêche. Quand tu commences à prier, tu te rappelles, tu vas, tu fais la paix et tu reviens. Parce qu'il faut enlever cette barrière dans ta prière. Непрощение это препятствие. Le manque, le refus de pardonner, c'est une barrière.
nos drugos este tip apita să zile absolut timog. Ești drugos să ne primeai, te ne moci să zastavit na sil. Et si tu as essayé de faire tout ce que tu veux et l'autre personne ne veut pas, tu peux pas. Permite, mundo jumit nos zdravi me ludmi. Nous devons des personnes. Потому что если ты насильно, ты уже нарушаешь, это уже когда ты уже начинаешь нарушать его волю. Et si tu forces, ça veut dire que tu vas contre la volonté de l'autre personne. Мы не призваны нарушать волю других людей. Бог дал нам свободу в этой воле. Contre la volonté d'autres personnes, il doit nous donner l'autorisation. Поэтому Voilà pourquoi. и ты, и я, Et toi et moi, мы друг другу прощаем. nous pardonnons les uns et les autres. Кого-то вспомнить эта ситуация. Et si tu te rappelles, Ты не можешь с ним говорить. tu peux pas Просто parler. молись. Господь, Seigneur, я того человека прощаю. je pardonne cette personne. Если человек уже не в живых, Si la personne n'est plus vivante, это есть в себя. toi, Боже. cela est en toi. Я прощаю. Seigneur, je pardonne. Но не нужно Tu n'as pas besoin сейчас сесть и начинать de s'asseoir заниматься раскопками. et commencer à aller voir tous les trucs que tu Что я as делал в fait déjà. 1925 году? Qu'est-ce que j'ai fait Кого en это не надо 1925? делать. Non, tu n'as pas besoin de Если faire ça. что-то есть, Святой Дух, Он тебе сразу наружу S'il y a поставит. quelque chose qui est là, le Saint-Esprit va ramener ça à la Он тебе surface. покажет, вот. Аминь. Поэтому не нужно там, если есть, Он тебе покажет. Et s'il y a quelque chose, il va te le montrer. Молимся. Nous prions. Аллилуйя, Господь, спасибо Тебе. Alléluia, Seigneur, nous te remercions. Благодарим Тебя, драгоценный Дух Nous te Святой. remercions, cher Saint-Esprit. Благодарим Тебя, Дух Святой. Благодарим Тебя, Господь Иисус. Мы здесь собраны. Nous sommes ici réunis. Мы говорим о Твоем Царстве. Nous parlons de ton royaume. Да, Господь. Oui, Seigneur. Да придет Царство Твое. Et que ton royaume vienne. Готовы ли мы, Господь, к этому? Est-ce que nous sommes prêts à cela? Да придет Твое Que Царство. ton royaume Мы vienne. понимаем, Господь Бог, Comprenons, Seigneur, что Царство Божье внутри нас. que le royaume de Dieu à Но l'intérieur также придет Царство Христа. et que le royaume de Когда Господь придет, Он будет царствовать. contre lui, il va être au contrôle. Но это не сейчас. C'est pas maintenant. Сейчас мы говорим о том Царстве, которое внутри нас Nous parlons есть. maintenant du royaume qui est à l'intérieur de nous. О, Господь, О, Сеньор. мы являемся представителями этого Nous Царства. sommes les représentants de ce royaume. Научи нас, Apprends-nous, научи нас, apprends-nous чтобы мы могли que nous puissions понимать принципы, comprendre les principes, воспринимать принципы. comprendre les principes, И, Боже, мы могли распространять et que nous puissions эти partout принципы везде, parler где de мы ces есть. principes partout là où nous sommes. Потому что мы представители. Parce que nous sommes les représentants. Мы приносим культуру Царства Nous apportons la culture du на royaume нашей работе, à notre на travail, нашей учебе, là où nous étudions, в нашем доме, где мы dans живем, notre maison là où nous vivons, вокруг нас, autour de nous, там, где я есть. là où je suis, Везде, Господь, partout, Seigneur. мы являемся носителями Nous этого sommes les Царства. porteurs de ce Через нашу жизнь, au travers de nos, через наши слова, au travers de nos через наши paroles, поступки. au travers de nos Господи Боже, Oh Seigneur Dieu, мы распространяем культуру et Царства. nous venons nous apportons la culture du royaume. Это тот способ, который ты, Бог, избрал Et c'est le moyen que tu as choisi для того, чтобы Твое Царство, pour que ton royaume оно распространялось, оно расширялось. puisse s'agrandir. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Мы благословляем друг друга сегодня. Bénissons les uns les autres. Благословим те, которые с нами онлайн. Bénissons ceux qui sont avec Или nous. которые позже будут смотреть. Bien ceux qui vont Во regarder имя ça. Иисуса Христа из Au nom de Назарета. Jésus-Christ. Благословляем. Bénis. О, Господь, спасибо Oh Тебе. Seigneur, nous te remercions. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Слава Богу, дорогие. Дайте Gloire à Богу Dieu. славу. Donnons à ton nom. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Слава Богу. Слава Богу, святые. И сейчас мы с вами, это наше время для пожертвования. Maintenant, c'est le temps des aumônes et des offrandes. Один из принципов царства – это также даяние. Un des principes du royaume, c'est de donner. Потому что Бог отдал, Parce que Dieu a donné. показав нам пример. Nous a montré l'exemple. Аминь. Amen. Один из принципов – это также даяние. Un des principes, c'est de donner. Это тема, Ce thème, о которой я не часто проповедую, о je даянии. ne prêche pas souvent par rapport Редко. aux donations. C'est vraiment rare, Но это неправильно. mais c'est pas juste. Потому что также одна из тем, как и любая тема. Parce que c'est un des thèmes, comme tous les autres thèmes, Почему об этом мы не любим говорить? pourquoi nous ne les aimons pas parler de ce thème d'argent? Потому что складывается впечатление у людей или у нас самих, Que nous avons l'impression, mais les gens ont l'impression что я que хочу у nous avons людей l'impression выпросить. que nous voulons demander l'argent aux gens. Нет. Non.
Один из принципов Царства Божьего, про даяние. Principe dans le royaume de Dieu par rapport à la donation. Дайте, Donnez, и дастся вам. il vous sera donné également. Амен. Amen. Казалось, интересно. C'est intéressant. Боже, сначала дай, если я получу. Dieu dit qu'on donne d'abord, c'est même si je reçois. Не, Бог говорит, нет. Dieu dit, Дайте, donnez, дайте. donnez. Часто мы не даем, Nous ne donnons pas. не потому что у нас нечего дать. C'est pas parce que nous n'avons rien à donner. Мы не даем, Nous ne donnons pas. потому что наши расчеты намного больше, чем желание дать. Parce que nous avons plus de calcul que le désir de donner. Я не говорю, что потому что мы Богу не доверяем, я так не могу говорить. Je n'ai pas dit c'est pas parce que nous ne faisons pas confiance à Dieu, je ne peux pas dire ça. Но также этот момент может иметь место быть. Ce moment peut avoir place, cette compréhension. Для меня, Pour moi, сука, я христианин, ça fait tant d'années que je suis chrétien. один из показателей, который я вижу для духовности, Un des éléments qui me permet de voir le côté spirituel, это даяние. c'est le fait de donner. Итак, дорогие, Et bien aimé, будьте открытыми для даяния. soyez ouverts pour donner à Dieu. Это принцип Божий. C'est le principe de Dieu. Трудности, нужды, они всегда у нас будут. Les besoins et les difficultés, nous allons toujours les avoir. Но будь даятелем. Mais sois un donateur. Давай свое время, De donner ton temps, давай свои финансы, de donner ses finances, помоги кому-то, d'aider quelqu'un, благослови кого-то, de bénir quelqu'un, послужи кому-то. de servir quelqu'un. Аминь. Amen. То есть вот иметь такое расположение сердца, Tu dois человек, avoir который cette дает. disposition dans ton cœur de celui qui Не donne. который, как это, крот, да? Не который только сам себе все. Il y a d'autres personnes qui veulent seulement tout sur Это крот, да? Крот, который себе, да? Quoi, crotte? Ну хорошо. Не под себя, не копай под себя все. Il ne faut pas que ce soit que tu assembles tout au-dessus de toi. Учись делиться. Essaie, apprends à partager. И обычно мы учимся делиться, Et souvent nous apprenons à partager. не когда у нас очень многое. C'est pas quand nous en avons beaucoup. Мы детям учим как детей делиться. Comment nous apprenons à nos enfants à partager. Что когда мы даем еще $1000, говорим, теперь посмотрю. Нет, мы же им даем иногда совсем $2. А ты поделишься со мной. Tu dis, est-ce que tu peux partager avec moi? То есть Et это partager. учат, когда с маленьких. Nous les prenons bien, enseignons. Потому что если он не к этому не привит с маленького, когда будет большим, ему будет сложно делиться. Avec des petites sommes à Потому partager. что он не привык давать. Parce que l'enfant n'est pas habitué. Есть люди, которые не привыкли давать. Il y a des gens qui ne sont pas habitués à donner. В Царстве Божьем Dans le royaume de Dieu, нам нужно эти вещи менять. nous devons changer ces choses. Потому что в Царстве Божьем принципы Dans le royaume de Dieu, les principes. дайте Donnez, и дастся вам. et il vous sera donné en retour. Аминь. Amen. Пусть Бог нас благословит, можем жертвовать. C'est le moment où nous offrons. Можно также это онлайн делать, Vous pouvez le faire то интеракт, и sur также и так Interact можно ou делать. bien sur PayPal. Yakate la skaza dunu sividite el malinka. Asseyez-vous, j'aimerais donner un témoignage. Bog zela chuda ma juzu ne Dieu kagdata. a fait un miracle dans ma vie. Et bula tako vrai monsieur ya kupil sibe machine etabila в Ukraine. Il y avait un temps que j'avais acheté un véhicule, c'était en Ukraine. Et ta machine abila américaine qui mina Prada l'État. Et c'était une voiture américaine et nous l'avons vendue par la suite. Et ta américaine non dambila din pasteur on is américain. Ah, c'était un Américain, un pasteur américain Et on Prada mina ta machine. qui m'avait vendu cette Et voiture. on mina skada su karajo ta machine. On gaver machine atlista. Il dit que la voiture, c'est une belle voiture, Il y c'est a une ce bonne qu'on voiture. dit verushi ya Et comme ya ça, c'est un daverialimu. chrétien, je lui faisais confiance. Ya daverialimu. Et je lui faisais confiance. Когда я он меня сказал, я дам тебе машина только когда я уезжаю, потому что меня поезд такое время, так что дай мне 2 дня. Il dit, je te vends cette voiture, mais je vais te la remettre quand je vais voyager. J'ai 2 jours encore, quand je vais prendre le train, je vais te laisser le И véhicule. ты придешь на вокзал, и я дам тебе ключ. Et tu viendras à la gare, et quand je vais prendre le train pour partir, et je vais te remettre les clés. Я ему деньги дал, Et je lui ai donné l'argent, дал всем деньги, et j'ai donné tout l'argent. то, что он было надо. Et ce qu'on avait besoin, Там была машина такая большая, c'est une grande voiture. и там было 6 мест. Là-bas, il y avait 6 places.
Et как раз нам нужна была такая машина. Et nous, on avait besoin de cette voiture. И у нас была маленькая машина Et такая. avant cela, on avait une petite voiture. И меня эта семья начала, La famille a commencé à s'agrandir. поэтому нужна была большая машина. Et voilà pourquoi on avait besoin d'une grande И voiture. купили себе Et машину. nous avons acheté ce véhicule. И на вокзал у меня дал ключ. Et à la gare, quand il partait, il m'a remis les contacts. И когда я сел в эту Et машину, quand je me suis assis dans la voiture, я понял, что я ошибка сделал. j'ai compris que j'ai fait une erreur. Я сделал большую ошибку. J'ai fait une grosse erreur. И то, что он мне сказал, Et ce que lui m'avait dit, она не совпадала на соответствие то, что я почувствовал. ça n'avait rien à voir avec ce que j'avais ressenti quand j'ai pris le Я véhicule. сел, Je me suis assis, я сам двигался такой, j'essayais moi-même de bouger comme ça я sur le siège. почувствовал, квак, Je квак, sentais, ça квак. faisait couic, couic. И я позвонил один парень, J'ai appelé un frère который знал это пастор. et qui connaissait ce pasteur, Это он уже уехал уже. mais lui, il est déjà parti. И это парень сказал, Et ce frère, il a dit, перед тем, когда ты покупаешь машину, avant d'acheter la voiture, тебе надо его попробовать. tu dois toujours vérifier la Ты voiture. должен сесть, Tu dois t'asseoir, ты должен увидеть. tu dois voir le А véhicule. ты взял Mais toi, tu as pris, и купил. tu as acheté, И вот такое. et voilà, tu as fait juste confiance, voilà ce qui est arrivé. Я ему говорю, но он же верующий. Je dis, mais lui, c'est un chrétien qui m'a Он vendu la говорит, voiture. de la машина, и тут нет de la веру, Il dit, pour les voitures, il n'y a plus question Тут de нет chrétien ou pas верующий и chrétien. верующий. И у меня была очень нехорошая. Et ce n'était pas une bonne chose qui И arrivait. я нашел еще один где-то финансы какой-то, Et j'ai trouvé des finances encore чтобы quelque part. починили эту Et машину. pour vraiment réparer ce véhicule, И le я mettre en починил place. эту машину. Et on a réparé le И véhicule. через месяц это американец вернулись. Après un mois, cet Américain est revenu. Я к нему обратился. Et je suis parti le voir. Ему сказал, что Je такой lui ai dit, такой. ce que tu as fait, Он говорит, ну, проблем нету, продай машину и je dis, il n'y a все. pas de problème, vends le véhicule. Сейчас это очень просто такое, знаешь. Il dit, tellement facilement, vends le véhicule. Я говорю, ну, я тебе так, ты меня так сказали. Je dis, mais toi, tu m'as dit le Он contraire de говорит, ce que продай j'ai vu. машину и все. Il dit, vends la voiture et c'est tout. И он меня так оставил меня с такой ответ. Il m'a laissé avec ce genre de réponse. А представьте, сейчас внутри меня что происходило. Et c'est un peu de vous représenter qu'est-ce qui se passait à Вот l'intérieur de когда moi. пастор начал проповедовать, Et quand le pasteur commençait à prêcher, я вспомнил об этом. je me suis rappelé de ces situations. И внутри меня À l'intérieur de moi, почувствовал, что об этом говорит. j'ai senti qu'il fallait И partager у ça. меня, я в это время в Украине, в Севастополе жил, En ce temps, j'étais en Ukraine, à Sévastopol, je vivais. и в это время произошло проблема с Крымом, En ce moment, il y a eu le problème qui est arrivé avec la Crimée. и с Россией, там, ну, оккупировал Et Крым, quand la Russie a occupé la Crimée, и я с женой приехали в Бельгию. et moi et ma femme nous sommes partis, et la famille nous sommes partis en Belgique. И вот эти американские тоже, они уехали в другое место. Et l'Américain est parti également dans un autre endroit. Но у меня осталось осадок. Mais il y a quelque chose qui est demeuré en moi. Я приехал в Бельгию, Je suis parti de là-bas, je suis parti en Belgique. но осталось осадок. Mais il est resté ce que l'autre, l'Américain m'avait fait, est resté И dans то, mon что cœur. пастор говорил, это очень сильный. Et ce que le pasteur a prêché aujourd'hui, c'est Я très жил fort. себе спокойно в Бельгии, Je vivais calmement en Belgique, но что-то меня всегда осталось. mais il y a quelque chose qui est demeuré dans mon cœur par rapport à Мне cette надо было situation. это решать. J'ai dit qu'il faut résoudre ce problème. Я однажды не выдержал. Un jour, je ne pouvais plus contenir cela. Я не выдержал. Je n'ai pas pu contenir. Внутри меня крик душа. À l'intérieur de moi, il y avait un cri de mon âme. Позвони его Appelle ce pasteur и проси прощения. et demande pardon. Я говорю, ну как? Je dis comment? Я начал это бороться со мной, J'ai сам commencé себе. à me battre avec cette pensée. И однажды я взял просто трубку, Et un jour, телефон, j'ai pris le téléphone и я позвонил. et j'ai appelé. Я говорю, пастор, Je dis, pasteur, я хочу вас спросить je vais te прощения. demander pardon. Я держал зла Et j'avais gardé la colère на вас. contre vous. Прости меня. Pardonne-moi. Он не мог понять. Il ne pouvait pas comprendre. Он говорит, ты меня прости. Lui, il dit, pardonne-moi. И он говорит, ты incroyable. Он мне сказал, ты невероятный Il m'a dit que человек. tu es une personne incroyable. Я говорю, а что? Je dis, Какой? что? Et qu'est-ce que je fais? Ты позвонил меня и просил прощения. Toi, tu m'as appelé et tu demandes pardon. Это
takova mala takitela. Il n'y a pas assez de gens qui peuvent faire ça. Yagaro non menana da richat eta problème patamusha yastradayo. Il dit, moi, j'avais besoin de résoudre ce problème parce que je souffre. Mais tamu ya doja eta richat. Voilà pourquoi je devais résoudre ce problème. Brati sosre. Frères et sœurs, Na eta minute kuna segunda. en ce moment, à cette seconde, Ya paluchu takoi vnutre ni svabodne. j'ai reçu une paix intérieure Takoi ya ni kagda ni do malsho tabudi. et j'ai jamais pensé que je devais avoir cette paix. Takoi vnutre nast. Une paix à l'intérieur. Mais donc toujours passer ce casal c'est Voilà bon. pourquoi ce que le pasteur a prêché aujourd'hui, Eta dialana da richat. ce problème, il faut le résoudre. Nous na richat. Il faut le résoudre. Esse estota tiber patamusha sevona eta vishi pas toujours passer ce casal anadayos na pominat. Et parce que ce que le pasteur a prêché ici, ça nous permet de se rappeler de certaines situations. Budi fas d'un peu de pardon. eta budi abizatan. Et cela, ça serait toujours comme ça. Ka shkaf budi ka passer gavre ba kro shkaf ne ka da bivel ka da mnoga diez do we atkriva et shkaf so bien je parle. Comme le pasteur dit, ouvrir le tiroir. Tu sais, quand tu as beaucoup d'habits dans le tiroir, quand tu ouvres, tous les habits tombent sur toi. Eta mo budi mrishati type de. Voilà pourquoi nous allons devoir résoudre ce problème. Nous sommes dans le royaume de Dieu. Des radas, Et c'est la joie, des gisnes, c'est la vie, des silo. c'est la puissance. Yon continua siciliat. Il veut nous guérir. Ayis es takivesh ka trinas meshai. Mais il y a des choses qui nous empêchent de recevoir la guérison. Tout c'est pas mojit. Voilà pourquoi le Saint-Esprit va nous aider. Pus bog blaka savit vas. Que le Seigneur vous bénisse. Besamnoi. Vous êtes avec moi? Patini te vashiroki ko gospodom. Étirez vos mains Ime vers le budem Seigneur. posa blaka terite boga. Nous Sante allons pa remercier le jalosa. Seigneur. Gospod spasiba tibe. Seigneur, nous te remercions Ti nam gavarili slova. que tu nous as donné ta parole. Eta slova va shol vnutri nas. Et cette parole est rentrée à Eta l'intérieur de nous. bush eta slova na ana ishuv rabot alvnas. Et que cette parole travaille encore à Pus l'intérieur kas de nus nous. kaj damo. Qu'elle touche chacun d'entre Ite ka nous. trouve online. Et ceux qui sont en ligne, Ite ka tori snami budi te slishat. et ceux qui vont vous regarder plus tard, Yes. et ceux qui sont en Ka présentiel, tori budi te slishat isho. et qui vont encore écouter Pus cette eta parole. slova isiliat Et kaj que cette nas. parole puisse guérir Isu chacun mo d'entre prinel nous. takirisheni. Que nous prenions des décisions Prashat. pour résoudre ce problème. Kaktinas prastiel. Comme tu nous as pardonné. Spasiba tibe gaspod. Merci Seigneur. Gaswa puska ina smiram. Seigneur, relâche-nous avec la Blaka paix. save teni dielo gaspod. Bénis cette semaine, Seigneur. Ukripi gaspod nas gaspod. Fortifie-nous, Seigneur. Isilai nas gaspod. Guéris-nous, Seigneur. Mekatim viti je se vona izminione. Nous voulons voir le changement. Vikatiti atsuda Nous izminione. voulons sortir d'ici changés. Va imia isusa. Au nom de Jésus-Christ. Va imia Au isusa. nom de Jésus-Christ. Gaswa imolem sa tika turi balei se vonia. Prions pour ceux qui sont malades Tika turi se aujourd'hui, vona dama stalis et ceux qui gaspod. sont demeurés à la maison. Isili ich. Guéris-les, Seigneur. Va imia Au isusa. nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Vas dai bogo sa slavo. Acclamons le Seigneur en On toute la sait. gloire. Il est parmi nous. Gospodamam. Amen. Rade sela ablimite kamuta. Embrasse Ablimite quelqu'un. kamuta. Embrasse Ba quelqu'un. ime Isusa. Au nom de Jésus-Christ. I brate sosri katori brate ya brashach kiachik bratem. Je parle aux frères. Prat lajate malisa za ludi katori uvasiest. Continuez à prier pour des personnes que vous aviez. Mwi wisnaite ndi onaza mwi bizali bumajni imi moli za chelave katori mwi papali. Et nous avons pris des papiers et nous avons pris quelqu'un pour qui nous prions. Eta ochin silni. Ba eta mushina mwisvami. Voilà Mwi pourquoi mwi les hommes, yes. nous sommes avec vous, nous sommes Bus ensemble. bog blaka savid vas. Que le Seigneur vous bénisse. Blaka sa na shesio tritoje. C'est notre Ba futur ime également. Isusa Au Christa. nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Gospodama. Avec le Seigneur. Alléluia. Alléluia.